И на 7-й день они почти не построили печь. Получается, что, 5 рядов, да? Нет, 6 рядов. 6 рядов подняли, задвижку поворотную установили. Получается там... не хочу лезть туда, там, в общем, один ряд перекрытия. Осталось перекрыть печку одним рядом. И еще по проекту сделать 2 ряда фальш завершающих печь. И потом вставить прочесные. Потом ее помыть, вставить все дверцы, и печка будет готова. В принципе, потому что труба получается, вот она. Вот она, труба наша. Она входит туда в колпак. И оттуда будет у нас уходить дым.